Приветствуем наших зрителей на канале Тесма. На нашем канале мы рассказываем о деталях и о автомобилях. Сегодня хочу рассказать о воздушных фильтрах под торговой маркой Blueprint. Немножко предыстории. Эта торговая марка была зарегистрирована в 80-х годах в Англии как поставщик деталей для автомобилей Mazda. Но со временем расширен был ассортимент для Других японских автомобилей Еще позже появилось Запчасти и для корейских автомобилей А в 2011 году Эту торговую марку Приобрела концерн Бильштайн Групп В который входят Три основные марки Бильштайн Групп Фэбер Бильштайн вернее Псвак и Блюпринт Прошу не путать с брендом Бильштайн который выпускает амортизаторы Что является абсолютно другой торговой маркой, не имеющей отношения к этим трем маркам торговым. Значит, в фильтры. Для примера взяты были два фильтра. Плоский панельный фильтр для легкового автомобиля и круглый фильтр для малой техники, типа экскаваторов, малых автомобилей и прочих компрессоров. Качество фильтров очень надежная фильтры выпускаются в юго-восточной Азии на серьезных производственных мощностях, как правило, это Южная Корея, Индонезия, Таиланд и некоторые виды фильтров Китай. Качество пластика, резины, качество нетканого материала очень высокое, соответствует требованиям OEM производителей. Немаловажной деталью данных фильтров является то, что они не имеют противного запаха, которыми, которые очень часто имеют китайские фильтры. Этот фильтр изготовлен из очень качественных материалов. Вот так вот выглядит фильтр для малой техники дизельной. Хорошая бумага, плотно уложена, имеет крыльчатку, запасные детальки, очень достойное качество фильтра. Но при этом очень большой плюс ⁇ это низкая цена. Предлагаю смотреть в нашем магазине артикулы данных фильтров, обращать внимание и приобретать. Вы будете довольны. Спасибо, что смотрите наши обзоры. Оставляйте комментарии, задавайте вопросы. С большим удовольствием мы будем на них отвечать.